города Интан, китайская народная э, э, республика, Поздравляю председателя постоянного комитета народных представителей, то есть моего города Интан, в котором мы подписали протокол о намерении установить дружеские отношения между городом Физио и городом Ингкан. Не нужно сказать, и сделать в нем э, э, возврат в историю. Это не первый визит и китайской агентации были еще десятилетия назад, а то есть в 86-м, 91-м годах, когда делегации города Изю посещали город, и в году, и в 90-м году делегация Китайской народной республики была у нас в городе на праздновании Дня Города. Так что мы приходили уже на несколько подготовленную площадку, и у нас есть прямо что сказать. Что такое? В э, основной целью нашей Пребывание это было участие во второй Сензинской конференции по оперативу, то есть за братимов, где была приглашена наша делегация. Что такое вторая Сензинская конференция? Это 67 делегаций из 35 стран, которые представляют. Я примерно вам скажу, что если говорить о Китае и представителях этой делегации, то я должен вам сказать, что Франция 4 города. И вот мне имеется в виду Соединенные Штаты, 8 городов. Германия 2, Венгрия 2, Япония 7 городов. Ну, Южная Корея 4 и так далее. То есть, по-моему, эта конференция работает. В чем смысл а, вообще этой конференции? Ее основной целью является о том, что контакт на уровне политическую разницу, значимость политическую, а контакты между городами ⁇ это право на э, месте общаться. То есть отходить от парламентских, а ближе и основной цели ⁇ это общение между городами и между людьми. Для информации мы были, конференция проходила. Э, это основной город провинции Дзянцин, население 5 миллионов, площадь 74 гектара, два университета, 5 институтов, 554 иностранных преподавателя, 2000 иностранных студентов, инвестиции только в этом году 241 миллион долларов, кроме своих, которые обозначаются цифрой ШИСКО. Вот прогрессивно так вот если речь о городе. А той красоте, которую вы там городе мы увидели, вы можете представить, и, возможно, увидеть здесь. Конечно, можно много... Ну ладно. Это... Ну, да. Вот. Мы вернемся, то есть, про